Да все уже ясно. Давайте к следующему тому перейдем. Да, мои дорогие, нетленные. Пока я воровал в конторе лампу, кто-то там открыл где-то дверь-то и заметил, что я ее выкручиваю. В вечности мы должны учиться у картин. Вот это надо вычеркнуть или вырвать эту страницу из книги как испорченную. Тебя же поселили в этой империи. Опечалился? Ну и хорошо, друг мой, будь печален. А почему ты не ходишь в кино? Скорпионы изобрели поцелуй и самоубийство. Излишне говорить о том, что время беспощадно и суверенно. И когда его потоки созданы мощными завихрениями судьбы, не всегда инстинкт подсказывает точное движение. Поэтому желание зафиксировать какое-то мгновение, чтобы к нему прибавить следующее мгновение и тем самым ориентироваться в движении, помогает здравому смыслу сохранять свой фундамент восприятия реальности. И писание дневника – это желание удержать хотя бы что-то из льющегося водопада меняющейся действительности. Август 1973 года, мне 24. Сложно представить, что когда-то это было действительностью. В Мияги, это деревня близ Тюмени в Сибири, в Мияги ехал на крыше поезда. Тюмень-Новороссийск, 3-й раз. То есть для того, чтобы выбраться из заточения и получить хотя бы какой-то импульс свободы, нужно было всего лишь подделать справки о состоянии здоровья и тем самым высвободить какие-то будни для того, чтобы набрать воздуха, передохнуть, подышать кислородом. Но риск был большой. Если бы на этих справках я был пойман, то пришлось бы отбывать заточение в настоящем виде. То есть в буквальном смысле слова в лагере, а не на стройках народного хозяйства. Сделал одолжение, словно бы самому себе. Ночлег на вокзале. Днем заявление на перевод, больница. Вечером кино «Комедианты» с Элизабет Тейлор. После кино мокрый снег, поезд и ночь в Миягах. Утром плохое настроение от неизвестности. И, наконец, назначен сторожем. То есть по должности я должен был сторожить нечто, что не имело никакого смысла, но облегчало жизнедеятельность. 4-5 декабря 1973 года. Скрывались, так как освобождение было до 6-го. В понедельник 8-го явился к начальнику, хотя справок было больше, чем достаточно. Он послал за легким трудом. Не знаем, где устраиваться, в вагончике или деревне. Уехали за справкой вечером, ночевали в Тюмени, на вокзале. Справку не достали, приехали без направления.
Вернулись за направлением 11 октября. Ладно, работай сторожем. Работаю сторожем. Решаем жить в вагончике. Ненавижу ночь с 16 на 17 октября 1973 года. Ненавижу, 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 ненавижу. И так много раз. Ненавижу, что делать? Ненавижу, ненавижу, ненавижу. Я ненавидел жизнь. Нет, я как только можно было не любил ее, чтобы больше было презрение. Ненависть слишком горячая. Я презирал, спрашивал и умолял. Я боялся слишком презирать. Я боялся слишком спрашивать. Я не умолял слишком, так как думал, любое чувство крайнее и может оказаться последним. Страшно было дышать. То есть невозможность просто обрести хотя бы ровное дыхание делала сердцебиение не только утомительным, но чрезвычайно тревожным, потому что ты не знал, как жить в здравомыслии, ты не знал, как жить в спокойном дыхании, потому что судьба преподносила сюрпризы. Кажется, я знаю, о чем этот текст. Не то, чтобы кажется, здесь я несколько игрив спустя 70 лет, но кошмар, который свалился в тот день, выглядит так. Я боялся слишком спрашивать, я не умолял слишком, так как думал, любое чувство крайне и может оказаться последним. Страшно было дышать. Все было невыносимо, противно, обыкновенно. Обыкновенным был сам случай, но он мог оборвать все сразу. Сам я бежал по дороге и даже катился раза два, успел взглянуть вверх. Как обычно, в голову приходили дикие мысли, назло остановиться и пусть отвечает, понимая, что ответом был я. Я бежал, а состояние было одно и то же. Дорога, как сожженный лист бумаги, не выдерживала касания. Я топал, мне было все можно, и дорога не разлеталась пеплом. Я пробовал плакать, слез не получалось, мне было стыдно, что я помнил о существовании слез. Я хрипел, произносил что-то нечленораздельное и ругался. Ругался, что человек подвержен случайности, иногда приглупейшей, а расплачиваться почти всем. Мне нужен был ответ. Я имел право немедленно его требовать и так далее. Здесь очень много по тексту, а сюжет простой. Мы ехали в поезде из Тюмени в Мияги, где жили вагончики, и проспали, случайно проспали, что поезд притормозил. И когда он тронулся, я прыгнул, и прыгнула Наталья, но высота была большая, и она получила сотрясение мозга, и мне надо было что-то с этим делать. Довольно холодно, вверху звездная ночь, кошмар в сердце и страшное состояние невозможности что-либо поправить. Вот почему ненавижу, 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 не зная, что происходит вокруг. В конце концов, здесь очень большой текст, я его не буду полностью зачитывать. Я как-то донес, доволок ее до стрелочника, до сторожки, что-то вот вроде этого. Потом все-таки как-то мы оказались в вагончике, потом я покупал курицу и варил бульон, скармливал этим бульоном ее. Потихоньку она выздоравливала. Но, как окажется, спустя много лет, что позвоночник мы повредили, тогда треснуло какой-то позвонок, и это оказалось на всю жизнь. И я был в страшной беде от того, что, возможно, я в какой-то мере был близок к тому, что все могло кончиться чрезвычайно печально, она просто могла умереть. 19 октября 1973 года. Будто упала ваза с яблоками или оборвалась картина, сырой неподвижный туман. В голову клюют мысли, царапаются, разгребают. Мысли гниют, как и яблоки. Здесь сохранились, Боже мой, сохранились
билеты того злосчастного рейса. Как здорово, что есть некий документ, как-то странно высвечивающий событие, которое находится за пределами метафизического, потому что любое метафизическое, оно соединено со временем и помогает нам выживать, открывая путь в неведомое. А в том кошмарном состоянии я словно бы уткнулся в законченное. Это то же самое, что бывает со смертью близкого человека или с твоей собственной. И когда время всякий раз немножко приоткрывает створки и говорит нам: да не беспокойтесь, все продолжается, все будет изменено, пройдут годы, и то, что называлось ненавистью, переплавится и будет какой-то удивительной картиной вероятностей не случившегося. Посидел над письмом Ире и не написал. Ира — это первая девушка, в которую я был наполовину словно бы влюблен и мучился от того, что любовь не имела развития, поскольку пришло настоящее и страстное чувство к Наталье, которое заслонило все. И детское, и юношеское страдание, когда ты понимаешь, что должен отойти от дружеского состояние, которое тебе казалось любовью к первой девушке, было долгим, все проясняющим с тем, чтобы все более запутать. И в те годы, и в те дни это переживание было очень мучительным, но давало размышления к тому, что легкого и свободного чувствования в жизни не так уж много, потому что ты ведом обстоятельствами, под которые должен все время подводить свое состояние в поиске точного и абсолютно чистого и совершенного. И вот это всегда тревожит и беспокоит, если ты где-то находишься в отклонении от этих пределов. Стыдно было отправлять писульку, ограниченную просьбой. Отняли личную жизнь. Новороссийск отказал в переводе по документам. Сосредоточен на халтуре, не замечаю. Роман «Государство», рассказ «Тем лучше, чем ближе к рассвету». В связи с отказом учредили календарь. Осталось 205 дней. До конца заключения, до выхода на свободу остается всего лишь 205 дней. Рассветов, ночей, дней, закатов. Зашел в избу. Огромный серый заяц побежал под кровать. Изба, как немытая вонючая кастрюля, покрытая тряпочками. Предметы плавали и расползались, людей не было. Я заглянул в комнату сбоку и увидел застывший локоть. Я продвинулся и увидел человека, сидящего в полоборота ко мне и ничего не выражающего. Он что-то хлебал. Глаза вязкие, будто впадины, залитые силикатным клеем. Я удивлен тому, сколь описание приближено к реальности, потому что в те времена, когда все это писалось, оно писалось по импульсу неведомого предназначения. То есть, собственно, почему из многих бытовых деталей, которыми наполнена жизнь, выбираются и составляются именно эти. Ведь профессионального писания, желание того, чтобы написанное было исключительно в верном и точном смысле, этого было недостаточно для того, чтобы верить, так скажем, в написанное. И тем не менее, сегодня, читая эти строки, я читаю их с некоторым удивлением, что написано, будто было бы написано не мною и в достаточно зрелом возрасте. Хотя в то время, мне казалось, все было наполнено каким-то невероятным
движением и налетом одного сумбура на другой, одного случая на другой случай. И никогда порядка в этом хаосе, в этом беспределе навести будет невозможно, потому что тебя изъяли из царства свободы, изъяли из той жизни, которая только и может быть нормальной, и словно бы вселили в какую-то клетку, в которой нет ничего, даже близко приближенного к тому, что должно было бы происходить в действительности. Казалось, что у времени не будет другого течения, кроме вот этого спертого и застывшего грязного воздуха, которым надо дышать, как набитой землей ртом, когда кислород вообще уже не добывается. То есть удивительно, что вот это вот мучительное свойство невозможности проснуться в действительную жизнь от кошмара, оно, тем не менее, передается в тексте. В каком-то смысле я могу себя поздравить, хотя вот это поздравление, оно полно иронии и какого-то такого удивительного недоумения по поводу того, что все столь далеко в прошлом. Тобольск. 2 Ленина. Иртыш, паром, церковь и самолет. Южная часть Западной Сибири была завоевана татарами в XIII веке. Позднее вошла в состав Сибирского ханства. Сибирское ханство было непрочным политическим образованием. То есть, вероятно, эта запись сделана в музее Тобольска, в котором мы оказались по случаю. И музей слово какое-то одиозное и тоже полное тревоги и печали. Музей там, где по лингвистике музея как будто бы и не должно быть. Не горячиться, без гримас. Сон воровал книги. Ссора начинается с раздражения обеих сторон на разные предметы. Позже не помнишь, на что злился. Не уступая один другому, они перебрасывают раздражение с предмета на себя, то есть с предметом на... То есть в то время, когда Наталья, любимая девушка, приехала в Сибирь с 2 курицами, купленными в Тюмени, переехала в Мияги, и я едва не погиб от счастья, в то время, казалось бы, должно было только сближать нас и ничего больше. Мы должны были переживать только счастье единения, но, как ни странно, каким-то образом сполохи ссор могли появиться. Это при том, что мы довольно недавно я пережил кошмар состояния, когда мне казалось, что я могу убить ее этим прыжком с поезда. Но жизнь, тем не менее, полна каких-то передряг, какой-то суетности, которая навязана непонятно каким брожением той самой материи, которая исподволь называется жизнью. Исподволь, потому что ведь хочется жить только в идеальном состоянии, и вся молодость направлена на то, чтобы двигаться в сторону этого идеального состояния. А сюжет жизни подчас бывает весьма неромантическим. Кажется, есть свободное время, час или даже больше, полчаса. Это немало, но если бы оно было абсолютно свободным, а не украденным, ушел с работы на час раньше и боишься, что поймают, так что скорее бы проходил этот час. Причину вначале выдумываешь, а потом зазубриваешь, страх перебивает, глушит, причину забываешь. Может оказаться, что вообще причины не придумал, просто убежал. Пришел переодеться, дескать, замерз. Разве это причина? Почему все сводится к страху? То есть ты стараешься хотя бы как-то освободиться для ровного, более или менее нормального человеческого переживания. Но сверхметафизический страх, который сковал тебя в день приговора и лишил свободы, навсегда впаялся в тебя, навсегда стал составной частью крови. И вот этот ужас,
он ничего не может поделать со словами, которые пытаются, как мотыльки какие-то, освободиться от этого ужаса, сделать жизнь хотя бы какой-то приемлемой. Ты рефлексируешь, ты из стороны в сторону как бы уходишь, ты пытаешься быть каким-то, ну, хотя бы немного удовлетворенным чем-либо найденным, и тем не менее не получается ничего. Ты не можешь отдохнуть даже в снах, которые нисколько не приносят облегчения. Нужно быть не в ожидании удара, а в ожидании нападения. Ну что это такое? Ну что это такое, когда ты все время находишься в состоянии того, что тебя могут ударить, и не впрямую в лицо, а где-то сбоку, сзади, со спины, и вообще неизвестно как. Но это совершенно непостижимо. Насколько я помню, многие вещи я даже записывал несколько метафорически с тем, что, дескать, я только заметки делал для себя, что я вернусь и обязательно напишу что-то вроде романа о том, что нельзя лишать человека свободы, если он это ни в коей мере не заслуживает, потому что это наказание, оно трансформирует, оно меняет саму природу человека. И озлобленность становится уже частью скелета, проникает в кости, в мышцы, и ты становишься яростным противником существующего режима, который именуется обществом. Ну, то есть зло абсолютизирует само себя. Камера соединения серной кислоты с углекислым газом. Сказал: я до сих пор не могу привыкнуть к тому, что взрослые люди глупы. Ну что за вот это горечь желания вновь превратиться в маленького, вновь искать, как материнский сосок, впитывать это теплое, терпкое молоко, то есть, вспять двигаться по жизни совсем никак не получается. Твоя женщина – это твой характер, ее тонкие губы – это твои тонкости. Она должна быть обработана ювелирно или монументально. Женщина – это твое внимание, твоя осторожность, сосредоточенность. Любовь определяется тем, для чего нужна женщина. То есть вот эти какие-то бытовые тяготы, они рисуют горизонты, по-своему напоминающие очертания обнаженной красавицы, обнаженной великолепной музы, женщины, которая только и может успокоить и вернуть смысл и полноценное содержание жизни, потому что любовь есть все. Любовь есть то совершенство, без которого немыслимо ни малейшее движение, ни одно мгновение жизни. И вот почему размышление о любви бескомпромиссно и спасительно, и подчас является молитвой, направленной вверх. Ты нещадный человек. До этой минуты мы не уважали друг друга. Неужели придется пожить настоящей жизнью? То есть такие какие-то ассоциативные размышления персонажа, который наказан жестоким режимом, но он понимает, что он персонаж. Потому что если бы он не был персонажем, а был бы настоящим человеком, любой приговор сразу приговор к смерти. Но если ты выжил, ты персонаж. Ты словно бы театральный герой, который может уйти за кулисы, там отдохнуть немножко, и потом выскочить на сцену в угаре трагедии, драмы и доказывать, что выживание и есть содержание жизни. Нет, выживание – это не содержание жизни. И поэтому все рефлексы по поводу того, что кто же ты, персонаж или живой человек, они полны вот этих записей, и меня удивляет, что вот этот зазор между персонажем и живым человеком проходит в тексте, потому что такой цели я не ставил и был еще не осведомлен по поводу того, что слово всемогуще в этом отношении, что рефлекторность имеет свою причудливую и возвышенную архитектуру, которую можно, как фасад зданий, прочесть в некоем таком умиротворенном виде.
Потому что казалось в те времена, что безвыходность — это не надолго, нет, это не на какое-то время, это навсегда. Столь тотальным оно было. И каждое слово пропитано этой тотальностью, этой невыносимостью. И, повторяю, мне казалось, что эти записи делаются для того, чтобы я потом вернулся к тексту, который воплотил бы в полной мере лютую ненависть к возможности людьми лишать человека свободы и приговаривать тем самым к смерти.